привет! Я опять с вами сегодня. Я надеюсь, что вы за мной скучаете, как и я за вами. Мне тут скинули этот. Посмотри, без обмежень. Зорі запалали. На украинском, наверное, раз написано на украинском, украинская песня. Я знаю, многие говорят, слов не понимают. Я закончила украинскую школу, я слова понимаю. И для тех, кто пишет, вот Украина лучше. Таланты, в каждой стране таланты, без разницы, Украина или Россия, или Европа, там, да без разницы. Если человек поет красиво, то при чем здесь национальность? А так, я с удовольствием слушаю, что русские, что украинские, что зарубежные песни. Так что, для меня нет политики в искусстве. Так что, и я понимаю украинский язык, закончила украинскую школу, так что давайте послушаем. Я и россиян приглашаю. Если хорошая песня, вы поймете. Вперед! Чому так зорі запалали? Вау! Зорі запалали. Зорі запалали, ясні. Ти була лагідна, як море, ти недосяжна, наче небо, така цнотлива і прозора. І сонце прохолодніше за тебе. І все світ сяє твоїм світлом. Відлуння в горах шепіт твого сну. А я захочеш стану вітром, зловити б тільки посмішку. Зорі запалали мені. Чому так зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали? Це пробивається крізь не прокидайся ще зарано, не прокидайся трохи ще поспи. Закрий промені собою, попуть зі мною про. Дай я надихаю з тобою, дай я намріюсь, доскочу.
зори запалали, зори запалали. Такая песня, это просто божественно, вот так вот прям аж очень хорошая работа, я прям аж слезу выбила. Такую песню мог написать только настоящий мужчина, который умеет и любить, и прощать. Вот, вот понимаете, вот так это, вот слушаешь песню и задумаешься о многом, о своем там. Ну вот столько всего проносится в тебе, в голове это... Такая вот тонкая грань между чувствами и эмоциями. Вот, понимаете, прям аж такие эти припев, так особенно аж прям душу вытягивает. Клип просто великолепный. Мне очень понравилось. И природа такая прекрасная. Этот океан, эти волны. Это все так вот, оно в унисон работало все. Просто потрясающе. Я даже не могу успокоиться еще. Молодцы, творите дальше. Я вообще великолепно. Так что пока-пока, до новых встреч. Yeah,